Ladies and gentlemen, I'm extremely proud, extremely happy to be here in Konevsky Art Gallery in Princeton today, the 23rd of April 2017. I'm not only happy, but I'm very proud to present the exhibition of one of the unique figures in contemporary world of culture and ideology, one of the last Mohegans of our civilization, our culture, a man of unique intellect and unique collection of spiritual and intellectual production in the world, academician of Russian Academy of Art and Science, member-elect of World's Academy of Natural Sciences, world's renowned poet, world's renowned art historian, and also, as a matter of fact, as you can see, rather remarkable artist himself, Michael Yu. Our presentation today will have three parts. The first part, Michael will present his collection with his commentaries, then Michael will present his newest book of poetry. The third part, after the end of all, I will give you a quick review of my personal collection of contemporary European, American, and other world countries' painters. Michael, welcome. Where would you like to start? With which collection? Michael will speak in Russian, and I will be translating. Okay. We will begin from this wall, Michael. This series is called Portraits of Russian Painters of Futurism. As you know, this movement in art called Futurism was extremely prominent in the 20th century in the world. One of the most evolving movements. David Burlu. This is David Burlu. Vasily Konevsky. No. Kandinsky. Not Kandinsky, not Konevsky. Vasily Kamensky. He was a Russian painter, right? Yeah, Russian poet. A Russian poet. He was. It's an old poet. This is Michael's, as you can see, metaphysical vision of perhaps the souls of these people. This is Alexei Kruchonok, also Russian poet of Futurism. Portrait Benedict Lipschitz. This is Benedict Lipschitz. Это Маяковский. This is very famous Vladimir Маяковский. И Велимир Хлебников. And this is rather famous Велимир Хлебников. Маяковский is more famous internationally. Хлебников is about the fame of Маяковский in Russia. This is the next series. Эта серия называется по-немецки Der Ring des Nibelungen. Der Ring des Nibelungen, which is the tale of Nibelungs. Да, это его, значит, опера. Песня о Нибелунгах. Театральные занавесы. Первый занавес это Валькирии. This is the first veil. Theatrical veils. The first veil is called. The first veil is called Valkyria. Золото Рейна. The gold of Rhine. These are all parts of Songs of Nibelungs.
Siegfried. Siegfried. И гибель богов. And the fall of gods. Браво, Майкл. Русским художником авангардистом. Значит, это верхнее, это память Кандинского Василия Васильевича. This is dedication to Russian famous painters, as a matter of fact, world international painters. Famous painters, this is Василий Кандинский, obviously the famous equal to Picasso and others. Следующий Казимир Малевич. Казимир Малевич, as a matter of fact, you all know Марк Шагал well, mm-hmm. right? Yes. And you know, you should know that Казимир Малевич was instrumental in purging Шагал from Russia. By what? Шагал ended up in Germany, then in France, where Rolf, he began his artistic career. So. И третье – это мемориал Павел Филонов. And this is Павел Филонов. Michael, you like. You да, like мемориал, да. Yeah, this is memorial to Павел Филонов. Also great, you can check him online or in art publications. Very prominent, probably interesting painter. So, proceeding with another, this one we're done. Proceeding with another room. Послание из других миров. Они без названия, просто вот что они смотрят. Ну, это как бы письма, как бы подозреваемые мной, услышанные, увиденные во сне. Письмена, которые, значит, доходят из далекого космоса. Ну, вот переводили это все. This series is called все вот эти серии, которые здесь есть. Ambassadors from Another World. This is what Michael depicts as messages to us living on Earth from entities from another world. Am I right? Yes. Это все такие вот. So this is one of the series. Да. И это вот серия. And this is also и еще две same. Серии. This вот is another series. Да. Also ambassadors from another world. And this is also ambassadors да, from another world. Да, да, да. Ну вот, собственно, это все. Presentation of his book. В этом году вышла книга под названием «Чудаки с Малой Садовой. Литературный памятник вакуума». This year this book was published, which is called Weirdos. Or nerds from Малая Садовая is a street in Moscow. No. No? Санкт Петербург. А Малая Садовая Санкт Петербург? Да. Excuse me. Это ты из Москвы. Я-то из Петербурга. He says I'm from Moscow, he is from Saint Petersburg. Yeah. Да. И значит история этой книги. Значит. У меня был друг, the story of this book. Друг, вот, Андрей Говоронский. He had a friend, вот, Андрей Говоронский. Он скончался в прошлом году. He died last year. И он сохранил наш юношеский альманах, который здесь воспроизведен под названием Фиоретти, цветочек французско-российского. He preserved collection of their poetry called Almanach, which they produced when they were young. Correct? Мы его не успели. Called Fioretti. Fioretti. Да, да, цветочки французско-российского. Si, si, si. Вот, мы не успели. Fioretti in Italian is young flowers. Well, и так называется книга, книга французско-российского. Uh-huh. Наставление. The book Fioretti. Of, I didn't know, the book of Francis of Assisi, as you know, in Italy, and as the spiritual capital of the world. Assisi, the book that he has written, Francisco Assisi, is called Fioretti.
Вот. И, но в нашей группе мы хотели переслать на Запад, издать это. Это было в начале 60-х годов прошлого столетия. Но в нашей компании образовался свой Павлик Морозов, ну, я не знаю, как передать, ну, стукач, который нас всех выдал, КГБ. They were planning to publish this outside of the borders of Russia. No, and that was, which years we're talking about? 65. About 1965, when Russia was under that iron wall, it was impossible to get everything beyond that iron wall. So they had this idea, but in their company there was one man who introduced them. As a result, the book was not published outside of Russia. Мы отпечатали 5 экземпляров. They produced 5 samples of the book. Потому что кто-то сказал, что это не будет криминалом. Because somebody said it would not be crime. Но человек, который нас предал, КГБ, значит, нас всех перетаскали в КГБ и изъяли 4 экземпляра. KGB got a hold of them. Вот. And four samples of a book were extracted. And this is the only one that was preserved. А пятый экземпляр сохранил вот этот вот Андрюша Говоронский, который в прошлом году and скончался. This man, Andrei Govoronsky, that died last year, mm-hmm. he was the one who preserved this fifth copy. И когда я был с визитом в Петербурге, when he visited St. Petersburg, он мне передал этот уникальный экземпляр. He gave him this unique sample. И когда он в прошлом году скончался, я, значит, решил это все издать. He decided to publish it. And it's published where? Ну, здесь, в Филадельфии. And it's published in Philadelphia. So we're witnessing remarkable phase of cult world's cult. Здесь идет предисловие большое, которое написал rather large. Да, от составителей и так далее. И потом, значит, воспроизведен and этот вот альманах факсимиле. And that practically the whole almanac, which is a collection of early poetry, is reproduced. Сюда вошли наши молодые стихи. Young poetry. 4 человека из нашей группы скончалось. Уже 4 человека. Four of them are dead now. Michael, you're the only one preserved. You're the only one alive. Нет, я не единственный. Тут 14 авторов, а 4 скончалось. Ah, there were 14 authors. Now four of them are dead. Да, скончалось. И буквально я переслал несколько центров с Аказии в Петербург. И буквально вчера resended with one upon one occasion to St. Petersburg and yesterday. И буквально вчера произошла презентация. Was a presentation в доме Державина. In a house of Державин, world famous in St. Несмотря на то, что в Петербурге шел снег, in spite of a snowfall, miserable snowstorm in St. Petersburg yesterday. Несмотря, пришло 50 человек. 50 people came. И очень интересовались, где можно купить эту книжку. Но руководитель, кто организовал, сказал, что вот автор прислал только ограниченное количество экземпляров только для участников. Вот такая вот книжка. Если кто хочет потом приобрести, у меня есть несколько экземпляров. У тебя будет пара копий. У вас будет пара копий, Миженька. У меня есть несколько. Значит, если кто-то хочет купить, захочет, вот. И из этой книжки, с вашего позволения, я почитаю свои молодые... And he would like to read us a couple of his verses, which he has from this book, which he has written when he was a very young man. Yeah. The starting poet. Значит, это такие, значит, в те годы я был битником. Битник. А что такое битник? Ну, битник такой вот, они знают, американцы, что такое битник. Those years, mm-hmm. and he says that everybody knows what битник is, I'm not sure myself. Да, и, значит, like если... Yeah, like a hippie. Ah, like hippie. Yeah. Oh. Yeah. Ну, типа хиппи, да? Yeah. Like hippie, okay. Ну вот, и в те годы, значит, я писал такие ритмические джазовые стихи, что вот этот мой друг сказал, что, значит... Those years he was writing
versus almost jazz, like jazz in rhymes and sound agent. Вот, и, значит, он сказал, что, значит, вот эти вот ритмические, вот, что вот эти черные братки исполняют, то, значит, поэт Юб это уже делал в начале 60-х. А какие ритмические? Рэп, что ли? Рэп, да. Рэп, contemporary rap. Да, он сказал... That we think that in America this rap only started. But this guy who presented the book, he said that you was, as a matter of fact, founder of a rap back in 30s. No, 60s, I'm sorry, 60s, back in Russia. So ну, вот, значит, we're having a founder of rap. Founder of a rap is a guy. Вот первое стихотворение, оно так и называется. Twist. Твист посвящается Андрею Говоровскому. Оно написано в 62-м году. In 1962. А звучит у нас следующим образом. I'm not translating, we're listening in Russian. Okay. Okay. Конечно, хорошо, когда стучат каблуки, когда стучат каблуки, когда стучат каблуки. Конечно, хорошо, когда танцуют твист, танцуют под свист передовиц. Милая, что ты глядишь в потолок, когда стучат каблуки, когда волнуется кровь? Милая, ты ни холодильник, ни лёд, жажду ритмом танца утоли. Что мне век, я не смыкаю век, я человек, я совсем не снег. Твист моё кредо, это и подром, велодром. Танц, трек, шпарь на моторолине, шпарь, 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 мелочи в сторону, спешите жить. Хилая мещаночка в моде твист, жизнь моя, профессор, окулист. Краски смазали, смазали по морде, стекла в дребезги, это твист, тряска задниц, вибрация соска. Непрекаянность моя, мой век из вечности, стих лепи, разное, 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 разное приходит под этот ритм. Конечно, хорошо, когда танцуют твист, когда танцуют твист, когда танцуют твист. Конечно, хорошо, когда стучат каблуки, только ни к чему этот твист. Это дрожание, подражание, вывернутость ритма, выгиб стиха, твист интуриста, я знаю заранее финал, обезумевший твист. Слезы у парня текут, текут, по улицам пары текут, текут, парень от ритма текает, текает. Стучат каблуки. И потом в годы, значит, я увлекался кулинарией и написал, значит, такой цикл «Яичница», значит, посвященный разной еде. Они тоже, значит, выдержаны в том же, значит, джазовом ритме. Вот первое стихотворение называется «Яичница». Cycle dedicated to different type of foods. Забрызгали, забрызгали край плиты, лучи солнцеобразные яичницы с настоящим солнцем, споря в красоте. Яичница кудахтала на сковороде, звонкая со смаком, разинув рот, заливалась светом, счурилась, как кот, мягкой солнце лапой скребла слюну. Я готовил пищу во всю сковороду, подхлюпывал, подтрунивал кипящий суп. Яичница, мол, что это? Без мяса, без круп, без картошки кубиком, без моркови, лука. Нашли мне тоже пищу, не пища, скука, но шипя и брызгая на плиту. Яичница заполнила всю сковороду, над жраньем сияла под солнухом в цвету. Я готовил чудо во всю весну. Значит, и еще такое стихотворение. As a matter of fact, can I interrupt one second, Michael, while you're searching? Georgian theater Shatar Rustaveli from former Soviet Georgian Republic. Mm-hmm. It's a drama theater. Came to England to play Shakespeare. They with 14 performances. They brought what do you call them when you hear translation? So Brits refused translation. They said, we know Shakespeare, we want to hear Shakespeare in Georgian language. They listened to all 14 performances, and Peter Brook wrote that Georgians indeed came to England to teach us how to understand and play Shakespeare. Okay. Еще одно стихотворение, которое называется «Блины».
Урчи, урчи желудок, о том, о сём. Мы кулинары славные, бляны, куём. Тяп-ляп жиром на сковороду, а ляп-тяп тестом по сковороде. Сесибо француз отозвался о еде. Выревел англичанин про нашу еду. Это же просто чудо из чудес. Не сравнить с блинами бифштекс англес. Цвебельклёпс и шнельклёпс. Немец не хочет, подавай ему блины, его на труп локочет. Представитель из ООН желудком, хоп, русские блины, хотит, шницеля не жрет. У себе на Западе, небось, толкуют. Русские делапотники над блинами колдуют. А я, как главный в блинном цеху, вам, империалисты, так скажу. Ежели вы приехали отведать блинцов, жрите на здоровье без лишних слов. А ежели с ехидной думой в голове, фигу вам подам с горчицей на сковороде, тяп-ляп по морде, бешеным и злым. Русские блины лишь тем, кто за мир. That was called crepes, and that verse was dedicated to crepes. Ну вот, ну вот, это такие вот, как говорится, ранние стихи. Если вы не устали, то я могу почитать немножко современных стихов. Now, if you're not tired, he's offering to make couple of modern creations of his poetry. Потому что сейчас я пишу уже. Now it's не такие стихи. No longer jazz, it's no longer rap. It's more of a classical poetry. And he is considered one of the remnants of classical poetry in the modern world now. Мы тут сколько американцев? Ну вот еще вот в этом старом стиле есть тоже такое вот игривое стихотворение под названием «Буги-вуги». One more of the old style. Буги-буги. Да. Подними бровь. Любовь моя в моей лачуге, чем черт не шутит, коль ты со мной танцуешь вновь. Кровь моих ген клокочет в жилах от щепенца, чудит мечта в чаду чувств, чеканит каждый мой шаг. Но буги-вуги, буги-вуги, морячок из-за океанских далей приволок, клёши и тельняшка, и стальная ряжка, а над левой грудью синий якорёк. Так мы росли в послеблокадных руинах запрета, звук из радиоприемника выворачивая наизнанку, пацаны и подростки уворованных будней, где дяди грозно трясли кулаками недавние победы над Третьим Рейхом, ховая при этом доллары встречи на Эльбе. Но мы доставали из сундуков зеленые эти бумажки. Мы любовались бородатым Линкольном и женоподобным Вашингтоном. Мы себя чувствовали гангстерами, карандаш закурив, как сигару, убиваясь бешеным ритмом проклятой нашей судьбы. Нас называли безродными космополитами, стилягами и форсовщиками, идеологическими врагами. Да, так мы росли, выпрямляя кривые пути, золотые мальчики с Невского, золотые гонцы свободы, золотые хранители нынешней черной дыры. В черной дыре без времени звучат обрыдлые марши, юная поросень, вслушайся в нашей юности, ритм мы сберегли свою энергию в упряжке, нас одурачил быт кроваво-красных звезд. Любовь мою увез в Москву весьма солидный дядя с другой девчонкой. Я теперь танцую рок. Но буги-вуги, буги-вуги юных лет будоражат четким ритмом старый свет. Крокодилы в гаграх, жабы в канделябрах и во всю Ивановскую пистолет. Браво! Такие вот сейчас, вот ты говорил про грузины, вот у меня есть вот стихотворение, так и называется, грузинские романтики. Yes. Now, это классическое стихотворение. It dedicates one verse to Georgian romantics from classical side. Ну, грузинские романтики. Затишье,
и солнце нещадно палит, ладони листвы омертвели, о чем-то утраченном в детстве болит душа у Шотару Ставели. Пугливые тени с жужжанием ос застыли, как юные девы, задумчивый важа Пшавелла принес хефсурской арагвы напевы. И где здесь начало, и где здесь конец в затишье грузинского вида? Вот Орбелиани Вахтанга, венец, вот Бараташвили, Мтацминда, миражи эпох в лучезарной дали, курой мутноглазый блестели, и горы белели у края земли, и грусть навевал Царители. Грузинских романтиков песня щемит. О, жалкая наша свобода, затишье, и солнце нещадно палит, и тащится в город подвода. Стихотворение называется «Астры Акутагавы». Акутагава, знаете, это знаменитый, знаменитый японский писатель. Акутагава Рюноске, and this is dedication to him. Ну, ему как бы посвящение. Самоубийц бесформенные души два водяных трем ведьмам продает. А тут на блюде перламутровые груши, и рядом астры ослепительно цветут. И весь пейзаж не то чтобы прозрачен, а как-то однозначно приглушен. Но путь сверчком в Моби-Эбоси обозначен. И, разумеется, к воротам Арасимон. Постойте, ну при чем тут водяные? Ах да, забыл, ведь это ж их страна. И так разложим этот жанр на составные. И выпьем, если поднесут до дна. Но алые астры, звездное цветение, расплывчатый прикрыло негатив. Два водяных спешат на представление, трех ведьм Витимегаса прихватив. Поскрипывают на ветру ворота, скрывая оборотни, лис и бурсуков. Сверчку сегодня думать неохота. Он сладко спит на куче лоскутков. Журчат о прошлом сточные канавы. В стране любвеобильных водяных полураскрытый том Акутагавы пылает астрами созвездий золотых. Физическое стихотворение называется «Аметистовое стихотворение». And this is amethyst verse. Не каждой женщине дано быть музой и целомудрием поэта вдохновлять. Так аметист, кристаллизуясь друзой, пытается вселенную вобрать. Так мысль, превращаясь в изречение, стихотворением сплетает два пути в одно первоначальное значение прекрасного, последнего. Прости, не каждой женщине дано любить сверх меры, особенно в наш развращенный век, когда духовное ушло в иные сферы, и разум человеческий померк, и вышли на поверхность злые силы, и к ненависти мир уволокли, поэзию в огне вражды спалили, любовь на вымирание обрекли. Не каждой женщине дано преображением сиять над приземленностью своей, чтоб расцвела в поэте отражением любовь душеспасительных ночей, чтоб в этом таинстве переплетений наперекор условий возрастных ее кристальный аметист явлений переходил в его заветный стих. Are you tired? Michael is asking. Значит, был такой забытый поэт, которого очень любил Александр Блок, потому что сам Александр Блок очень увлекался романсами.
was in love with one of the poets. Этого поэта звали Владимир Мазуркевич. Он жил в Петербурге. Владимир Мазуркевич, who lived in St. Petersburg. И в советское время, во время блокады, в 42-м году замерз. Его все забыли, он замерз и умер. Блокада of St. Petersburg, Leningrad, during Second World War, Germany and Russia. When people had no food, and they were dying from famish, he actually died during that time, Мазуркевич. Его самый популярный роман назывался «Уголок». Наш уголок я убрал от света. Was called «Уголок», which from Russian is a corner. Ну поехали. Corner. Значит, уголок. Памяти забытого поэта Владимира Мазуркевича. Dedicated to forgotten. Дышала ночь восторгом сладострастия. Двадцатый век иллюзий не скрывал. На блеклом фоне близкого несчастья Титаник скорую погибель ощущал. Гипопотамами сквозь время дирижабли в болотных долго пребывали облаках. Век собирал серебряные капли и взвешивал без гирек на весах. Наш уголок я убрала цветами, как все же голос вяльцевый хорош, а вы с другой подвинными парами неслись в душе спасительную ложь. Двадцатый век ни царь и ни царевич крутил кровавый с дьяволом альянс, когда поэт Владимир Мазуркевич сентиментальнейший заканчивал романс. Мне эта ночь навеяла сомненья, в меня вошли надзвездные миры, увы, ах, все чудные мгновения, есть отражение чувственной игры, мои страдания, но серебряный слог в крови. Погружаюсь в поэзию Бунина, и Амитины плачут любви. Еще одно маленькое. Все, это будет называется «Увлек былое» Жан-Филипп Рамо. Жан-Филипп Рамо. Ну да, французский. Takes us into our past. Ну поехали, да? Жан-Филипп Рамо, famous French. «Увлек былое» Жан-Филипп Рамо. Отполированная медь рассвета на живописи луж отражена. Мечтательные мелодии мотета, в котором синева растворена. Прислушиваясь к музыке природы, где все как бы свершается само, перебирает клавесинные аккорды блистательнейший Жан-Филипп Рамо. Прозрачные балетные сюиты рассветная преобразила медь, как будто музыкальные молитвы раскинули серебряную сеть, как будто дорогие безделушки пленили отражением трюмо. Да нет же, это курицы-пеструшки играет пьесу Жан-Филипп Рамо. О, консонанты клавесинных звуков, отполированная радость и печаль несется из парижских переулков эпоха в перламутровый Версаль. На переливчатую медь рассвета, накинув серебристое ярмо, мечтательной мелодии мотета увлек в былое Жан-Филипп Рамо. Before we come to discussion and questions to Michael, I want to make one remark. From my liking in the world, there are certainly names of Pushkin and Racine, who are considered to be in the world's poetry most musical of all poets, famous Jean Racine of France and famous Alexander Pushkin of Russia. So I think that Michael is joining in a good company. There will be Pushkin. And today also, ladies and gentlemen, we all celebrate also birthday of Shakespeare. Today is the birthday of Master of Us All.
So now, if anybody has any questions for Michael, for great poet and great painter, and great academician, and great collector of world's relics, cultural vestiges, pieces of art from East, not both West and East, is world's greatest collector. He is one of the rare people who English porcelain bedroom. And porcelain. Yeah. Different objects and relics of art and culture from all over the world. So any questions, anybody, anything to say, anything to add? Michael, how old were you when you began painting, when you began writing poetry? Сколько вам было лет, когда вы начали писать стихи? Что, писать стихи? Ну, довольно поздно. Это, значит, где-то перед армией, лет 18-19. He was 18 years old when he began writing poetry, before he joined the army. И потом, ну, в общем, где-то уже после армии, после службы в армии, я, значит, уже серьезно к этому отнесся. Тогда были это, в общем, такие подражательные стихи, я их всех, ничего не осталось. А после, когда я пришел, значит, из армии, это уже пошло серьезное творчество, я решил посвятить себя литературе, подал первый раз документы в литературный институт имени Горького в Москве, меня срезали, а со второй попытки я попал в семинар Павла Григорьевича Антокольского, знаменитого такого поэта, и был у него секретарем, значит, и жил у него там в писательском предместье. After the war, Красная he Пахара. Became a secretary to a famous Antokolsky. Antokolsky. Был у него секретарем, значит, ну вот. А потом, значит, мои стихи попали на Запад, и меня с третьего курса вышвырнули. Right, then he began publishing his verses outside of Russia, in Western Europe, for which he was expelled from his third grade of literary. Вернувшись из Москвы в Питер, значит, я решил еще раз поступил в Академию художеств, тогда это назывался Институт теории истории искусств имени Репина, на искусствоведческое отделение. Но, значит, годы учебы совпали с нашим нонконформистским движением. И я являюсь участником наших знаменитых питерских выставок. Они так вошли в историю, как Газаневские выставки. He was a member of world-famous exhibitions in St. Petersburg, which came to history under the name of Газаневские exhibitions. И за что меня, в общем, четвертого курса Академии вышвырнули. Так что спасибо советской власти. He was expelled from Russian Academy. Так что спасибо советской власти за закончение. Michael is grateful to the Soviet power. Значит, я говорю, спасибо советской власти за два незаконченных высших образования. Yeah, so he thanks Soviet power for two unaccomplished educational degrees. Ну, однако, я, конечно, не сломился, в общем, занимался самообразованием. Работал в Русском музее. He worked in the Russian Museum. Russian Museum is considered the same level as Louvre and Palazzo Medici. See, St. Petersburg, one of the most famous museums. Russian Museum has most unique collections of art. Имею, значит, в сообщениях Русского музея 22 публикации. He has 22 publications of icon paintings, including in the collection of Russian Museum. Ну, а потом, значит, стало такое время, что, в общем, как все поднялись и говорят, что здесь делать нечего, надо отсюда уезжать. И я, значит, с мамой уехал. Then there was a time when everybody decided to stand together, stand up from their seats and tell, we have nothing to do here, left.
we need to go away. And everybody left Russia, including Michael with his mom. И в отличие от многих, я ехал не за колбасой и джинсами. And unlike many others, Michael alludes, he wasn't going for sausages and blue jeans, but he was going away from repression, from suppression. За реализацией своих подавляемых возможностей. For the realization of his suppressed by government opportunities in Soviet Russia. На сегодняшний день, значит, у меня вышло 15 книг стихов. By today he has 15 books of poetry published. Две книги по библиографии поэзии русского зарубежья. Two books, bibliography of poetry of Russian immigration worldwide. И Россия меня уже после всего наградила 15 наград. Russia gave him 15 awards. Значит, и когда я издал такой указатель книг, он называется, значит, «Поэзии русского зарубежья», они там все прибалдели и дали мне академика. And then he was awarded a royal academician of Russian Academy of Russia of Art and Science. И до сих пор, значит, я являюсь там сотрудником нескольких изданий, особенно по открытке Postcard. Editions of postcards, including. Ну, вот такая моя жизнь. So this is about his life. You see also Michael's article will be published in the Encyclopedia of Italian Art. Good. Thank you. Thank you. Any more questions? Go ahead. Was your art ever in the Hermitage? Ваши картины в Эрмитаже были когда-нибудь? Нет. No, these paintings were not. Нет, меня и близко туда не подпустили бы. You said that as an anti-Russian. Я был внутренний диссидент. You would not be allowed to hang these paintings in Hermitage. Но в частных собраниях мои работы имеются в частных собраниях Питера, Москвы. But in private editions of Israel, St. Petersburg, Moscow, Austria, Israel, and other countries, is published. Yes, здесь имел несколько выставок. In my collection, too. This is, as a matter of fact, to present to you, to present to you also a remarkable poet, Alexander Yershovich. You can read him in a lot of Philadelphia. Now, let's have a quick overlook of collection, my personal collection or gallery collection of contemporary European and American painters, and actually from some other countries. Gallery at this point, why painters want to have to be a part of my collection, because gallery is rather prestigious. At this point, it's considered to be prime site, principal site of Art for Peace in the World Organization of United Nations, and second Prince of Alexandra Prince, and it's considered to be also the principal site of World's New Renaissance, which is now in 2015. Has been brought about in Italy, the second largest page in the history of the world. World Sculpture New Renaissance, and Italians published me as a founder, so they made this gallery to be a principal site outside of Italy. So I have collection of contemporary painters of modern world. This is, as a matter of fact, Michael. He's in my collection, and this is another painter from Russia. This is one of the early works from Vienna, Austria, that Michael produced. And this is work of Russian painters also, Tatiana Slavinska. This is a work of Danish painters, Kirsten Hurst. She
She was the wife of a world-famous, who's he, opera singer, right? Conductor. Conductor of a symphony from London. And then she began painting rather in advanced age. And she was happy to have advanced her career quite remarkably in Italy. This is the work of Gini Pompa, very well-known artist from Rome, Italy, and one of the most successful commercial artists of our time. He's a founder of three-dimensional presentation, where, as you can see in this, he likes painting trees. In one tree, he has one each leaf by one each piece of color, one separate piece of color. This is Alessandro Trani, also Italian artist. You could tell from the outside it's rather what's in there. But remarkable enough that Alessandro Trani is a symbol of somebody who has picked something in a visual perspective that nobody has done before him in the world. So he paints only the sea level with a line of horizon. His sea level and his sky is always of different color. But because nobody has ever done this in the world, he's making himself an excellent career in modern art world. This is also, this is an American, young American painter, Cosgrove, Catherine Cosgrove. I've made her famous now. The whole world knows her now. She was not, when I saw her, she was not even exposed as a painter. She was just a young girl who showed me some of her works. This is Patrizia Canola, famous Italian painteress, and this is probably one of the most famous contemporary artists in the world. He is professor of Italian Academy of Fine Arts. Mauro Capitani, one of his works. This is a unique painter who works in many styles. He works as expressionism, as impressionism, as surrealism, as realism, in so many styles and so many perspectives. If we should proceed, we have a couple of... this is Aldo Claudio Midarini, also a contemporary Italian painter, who was a star of Milan Expo 2015, world's largest up to this day presentation, art presentation in Europe and the entire world during the time of Milan Expo when the whole world was in Milan, Italy. Aldo Claudio Midarini, he is an Italian painter. And here we have American artist whose name is Joe Exposito. This is Joe Esposito. He's a contemporary American artist, and he is appointed to be a world director of New Renaissance Division of Revival of Color. What is remarkable about Joe, in spite of perceived simplicity of this particular work, but if you go, you can go YouTube and see Joe Esposito. His colors are absolutely incredible. We're living in a world of dying colors. We literally die within colorlessness of this world. Joe really, literally revives the color for ourselves, for our spirits, for our souls. So this is one of the pieces that actually I selected for my collection as Joe offered me. And he is again a new director of World's New Renaissance. Subdivision of American branch of Revival of Color. And this is another new director of World's New Renaissance Division of Abstract Expressionism. He is a very renowned Tuscany master from Italy whose name is Domenico Conforti. You could see
a film done in Italy as Italy stepping forward, marching, advanced of every other nation to protect our natural habitat. This project is called Deus Sive Natura. In Latin means God saves the nature. In Palazzo Grifoni in Florence, which was designed by Michelangelo himself, Italians put out two exhibitions. In one principal hall is the exhibition of Domenico Comforta, in another, which is Master of Italy and Tuscany, very renowned. And in another principal hall, they decided one master international and then selected Tomohiro myself. So Domenico is overall a great friend as well. So this is Domenico Comforta. You can see on YouTube Deus. If you could go something like Kanevsky Deus, D-E-U-S, you would see that film about these two exhibitions. Domenico Comforta, for example, is Palazzo Grifoni. And I guess we're concluding our collection. Thank you very much, everybody, for your attention. Thank you. Today. Thank you. And Michael, thank you again so much. Bravo, Michael. Michael Thompson. Michael says if somebody would like to have the book is still available. Yeah, если кто-то хочет приобрести книжку, то книжка еще есть. Две книжки, да, Майкл? Две книжки. Великолепно. Все, да? Все. Еще что-нибудь? Все. Финита ля комедия. Hollywood to make film of this painting recently. Yeah, if you go YouTube, Kanevsky Yellow Emperor, you will see me explaining this painter of this painting produced by Hollywood. So, значит, поскольку он все это начал, то уже все остальное. Я читал эту книгу от корки до корки, называется Yellow Emperor Collection. I was reading this book from first page to another. Yellow Emperor Collection, Classics of Internal Medicine. Вот, and, значит, здесь написано просто мои фантазии, как выглядел бы двор этого желтого императора. Вот сидит он. Перед ним там коллеги всяких врачей приезжих. Эта девочка, возможно, она больна, потому что я специально осветил здесь голубовато-зеленым цветом тела. Этот цвет болезни. Китайская медицина имеет общее, естественно, с силами природы. Она училась на природе. Ну вот здесь вот тигр, там волк, пантера, медведь и так далее. Вот, а здесь, да, здесь лежат, по всей видимости, больные, а здесь более психиатрические уже. Тут раздвоение личности, фьюжнс, дефьюжнс, более психологические. У человека в ментальных разных кондициях может представляться, что голова раздвоена, а там кто-то спускается какое-то мужикообразное существо и хватает его голову и пытается их соединить и так далее. То есть это болезни тела, это болезни души. Чёрные духи. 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 Меня когда-то поразила вот эта картина, потому что тут необыкновенный зеленый цвет в сам. Вот это. This is one of the paintings that is very in demand world over, and a lot of countries have asked me, and cultural institutions, museums, has asked me to give this painting for acquisition.
This is one of the paintings in this gallery which I don't give out yet. This and we have also these two paintings are for the Venetian Museum, and one of the directors of museums, Grigori Rossi, who's world famous art historians, probably rank of Michael, one of the world most remarkable. When you see somebody on the Asta auctions, Sotheby's, Christie, somebody's work presented by Grigori Rossi gives 50%, and now 75% already. It means the work will be sold for no less than $1 million. So he had my show in Palazzo Mirati in Venice during one of Venice Biennale, and he commissioned me to paint. This is actually two of the three nudes on the bed of Casanova, because Palazzo Mirati is a former house of Casanova family. And this is the most iconic painting which British have put from Royal Shakespeare Globe Theatre, they have put their hand upon about 10 years ago when they acquired three of my paintings, but I did not give it out. Since then, the highest bid was over $1 million as a price for this painting, and I'm still having it here. I don't give it out. Italians are praying me to please bring it to you. So I have a few paintings which I'm not giving out, and I'm happy about it. Not yet. Not yet. Теперь вот, пожалуйста, эту картину, необычную. Today is Shakespeare's birthday, and in King Lear starts one of his monologues saying, "We cry when we're born in this great stage of fools." Thank you, William. So this painting is called Great Stage of Fools. Yeah. Плачем, когда рождаемся на эту великую сцену дураков. Эта картина называется «Великая сцена дураков». If anybody of you would like to interpret publicly this painting, you will be on tape, and you'll be exposed to millions of people on our planet. Go ahead. Penny, you'd like to interpret this? No? No, thank you. Any of you guys? Boris? Александр, would you like to interpret this painting? Не хотите проинтерпретировать? I can't. Будете сразу на Facebook сразу. I can't do it. Александр, go. This one. Okay, Александр wants to interpret. This is a poet, Александр Ершович. He will be interpreting painting Sibylla. Я не могу это прочитать. Кибелле, Кибелле. Я не могу прочитать стихи, это у меня Сибилла есть, это стихотворение, поэтому я расскажу легенду про эту Сибиллу. He has a verse dedicated to Кибелла. Имеется несколько вообще, вот это Сибилла по-русски, это предсказательница. Имеется примерно 10 или 12 знаменитых древних предсказательниц. Эта Сибилла отличается тем, что она перешла из Греции в Рим, и возле Рима было построено... Кибелла was transferred from ancient Greece into Rome. And can I give a little preface? Можно мне предысторию рассказать, кто такая Кибелла? Я с этой не согласен, а то я хочу другую, не ту, их две. He says he has his own version of Кибелла. Go ahead. Существует несколько версий этой Сивиллы. Александр придерживается другой. Classical. Но вот эта вот картина соответствует той, которой я придерживаюсь, это другая. In spite of me being protagonist of one of classical versions of Кибелла, which starts from classical Greek mythology, that he thinks that the painting actually is a metamorphosis of another version, which is neoclassical version.
Ну, классика. Это, значит, это вообще описано в древности Овидием. Это миф. It was described in ancient times by Ovidius. Это сохраняет миф. Ovidius, who is an author of Metamorphoses. Что Аполлон хотел иметь близкие отношения с этой женщиной. Apollo wanted to have intimate relationship with this woman, but I protest because she must have been his grandmother. Because Apollo was a son of Zeus. Yes. Cybele was mother of Zeus. So another version. It's another version. Okay. It's another. That's a little insane. Apollo would like. She said no. Then he. I give you so many years of life, how you want. She said, take the sand, and he give, ему дал ей столько лет жизни, сколько было песчинок в горсти. Но она все равно не согласилась. So she said, who said take the sand? Он сказал, я дам тебе сколько хочешь лет жизни. Apollo told Cybele that I will give you as many years of life as you'd like to live. And so he picks up the handful of sand and gives it to her and says, take all this handful of sand and live as many years as there are sand particles in this handful. But she says no. She says no. Go she refuses. Okay. И теперь прошли сотни лет. And after hundreds of years, она стала сухая, как ветка высохшего дерева. She became dry as a branch of dried up tree. И спьет, когда стали, что же ты теперь хочешь? And now she is being asked, what do you want now? I would like to die. Я хочу умереть. And she says, I would like to die. I want to die. И теперь вот это вот изображено здесь, когда нас уже после такого периода... And this is what's depicted in the painting. Какое сожаление, что она не поимела такой радости. Greatest regret that he has missed an opportunity. Вот. Сейчас она, да, переживает, какой была возможность такой получить самым красивым мужчиной на свете. Because и вот теперь чем это кончилось. A moment was most beautiful man in the world. And this is what and she now has look, now. What, so but now, he was a great son. What about this? Почем эта картина? Посмотрите, как она переживает этот случай. Now the price is right. The price is rising now after your interpretation. Это Овидий. Это не моя, это Овидий сделал. Я только переписал. Браво, это браво. Это другая версия. Так, и можно вот об этой картине? Какой? Вот это. Это, конечно, удивительная картина. Ее только надо как-то, чтобы все-таки свет падал правильно. We have today, it's not about me, it's today all about Michael and his exhibition. Я могу раненое сердце еще. А? Я могу интерпретировать раненое сердце, если хочешь. Александр would like to interpret painting called Wounded Heart. Wounded Heart is upstairs. Okay. If you guys would like to visit the second floor, we can go and he would interpret another painting, rather famous, called Wounded Heart. Okay. Would you like to go up? Because she holds catalogs. I don't even remember the name of it. What's the name of this painting? Well, it's called a pig. Oh, it's called a pig. That's all? Yeah. And as you can mother, see, mother pig. Mother pig. Children are rather metamorphosed. Yeah, mother pig. Children have both features of humans and swine. And who are the people? And some metaphysical faces. And one from the crones of the wood, steering forth. So you guys, I bet you every one of you has your own story to this painting. Let's not spend too much time. Let's go upstairs.
Okay, Natalie. Now, Alexander Yershovich, renowned poet, presenting painting Wounded Heart. Да, это называется «Раненое сердце». This painting is called Wounded Heart. Мне, можно сказать, вообще-то, или повезло, или не повезло. I was fortunate or misfortunate. Но в жизни такие бывают ситуации, когда, допустим, от мужчины уходит женщина. When это, woman leaves a man, for example. Это я как бы рассказываю, вроде интерпретирую через свои чувства. This is what I interpret through my own feelings. Значит, наступает дикий кошмар. And then incredible nightmare begins. Мы видим здесь синее небо. We see the blue sky. А здесь зеленая земля. Значит, проблема располагается всемирно. Она от неба it до земли. The problem is universal, from cielo to terra, from the sky to the earth. Теперь мы видим, что вся композиция the whole composition представляет как будто бы сердце. Presents as if the heart. То есть это иллюстрирует, как бы символизирует сердце, символизирует любовь. Значит, heart is a symbol of love. И все вот тут органы показывают, что это сложный орган. The whole anatomy shows that heart is a rather complex organ. И вот в этой системе мы видим лицо мужчины. In this whole system we see the face of a man. Это я предполагаю, на которого обрушилась вот эта вот трагедия, что он. Who has been subjected to this tragedy? Вот, кстати, я обращаю внимание, я вам уже говорил, посмотрите на глаза. Pay attention to his eyes. Это особая, ну, черта художника. Вот мы видим красные девушки. That no nymphs in the world не могут помочь can save him это избежать вот этой вот трагедии. Тут и еще что-то много является. Ну, вот это центральное, что ничто теперь не может помочь этому юноше пережить вот эту вот трагедию. Nothing can help him with this. Это как бы мне to get beyond that tragedy. Это особо как бы мне лично воспринимается. Я когда-то попал в такую историю. He says that he is taking this painting very personally because he had survived. Легче понять вот эту всю картину. That's why it's easy for you to understand it. Сегодня можно посмеяться, но тогда было не так весело. Yes, now he can laugh at it, but at that time it wasn't too funny. Ну, конечно, спасибо. Александр, браво. Okay, ladies and gentlemen. None more. Is it possible to look around? Huh? Yes, okay. Please. If, yeah, welcome to look around. Okay, thanks. У меня много стихов по картинам, и тематика совпадает. Просто очень много. Быстро, да. Ну, это, да. Я понятно объясню? Конечно. В общем-то, очень философские картины. Хочу вам сказать, что пропущена боль, страдания, но нет никакой, как это сказать, нет ничего безнадежного. Я это на себя, это я на себя интерпретировал. Да, я понимаю. Эти картины очень сильные. Чувствуется философия чувства, философия переживания. Это очень сильно. Но нет какой-то отрицательной энергии. Это очень философски позитивные вещи, мне кажется. То есть как вот все это. Тогда не шумите. Там.
Все эскатично? Ну, поехали. Какая мощь у неизвестной зелени, когда ее невероятный цвет стремится из асфальтовой расщелины на Божий свет. Как увлекают все ее оттенки, чуть приоткрыв загадочный мирок, преображенный на растрескавшейся стенке в космический поток. Какая внутренняя сила подсказала природе потаенные мечты, чтоб вновь она весною расплескала невероятные цветы. Прикован взгляд к победоносной зелени, когда сосредоточен, глаза следят, как распласталась у расщелины мечтательная стрекоза. От одиночества уходят в собирательство картины книг и прочих мелочей. Усовершенствование резкое вмешательство толкает к разобщенности людей. И только дома, у себя под крышей, любуясь редкими вещами в тишине, они осознают, насколько ближе душа их пристрастилась к старине. Вы много ли из прошлых дней достали предметов культа, обихода и любви, о чем поведал меч дамасской стали, и это блюдце из сервиза визави, чьи письма со стихами из бивара застыли в пыльной плоскости псише, что не дошли до интернетного кошмара, но как бы приросли душой к душе. Быть может, в этой тайне помешательства заключено совсем иных страстей. От одиночества спасает собирательство живущих созерцанием людей. Чечетка капель дождевых до крыши зонтика с драконок. Все меньше на путях земных людей встречают благородных. Один гуляю под дождем среди одиночества раздумий на фоне нынешних безумий с классическим своим стихом. Записки событий Гожо Сюя, был какой-то китайский критик. Тень от ивы колышет река, переливы пошли в облака, незабудками полнится память, промежутками смяты века. И гляжу я, который час пометуя то, что сейчас не уходит в момент согласия, а проводит черту у глаз. Сколько весен, веером дней, тень от сосен, тень от ветвей безраздельно владели мной, параллельно жизнью моей. Тени, тени, на глади вод, невезений моих работ, перебитых событий дня, позабытых среди пустот. Битва за Шамбалу. Шамбала-сан. Да. Мечутся мысли, где битвы тропа, мажут лица кровью и жиром. В небе Тибета снуют черепа с перепутанным ветром, ранжиром. Низкого солнца желтая смесь на снежной заверти рыхлых снегов. Магия тайн зародилась здесь, в сотах отстойниках грозных богов. Капает гной из растресканных ран низких зверских небес Тибета. Выбелит ветер черепов караван из другого богами запретного света. Но пока не приблизились белые люди, что в поисках рыщут святой Шамбалы, лхасский монах разложил на блюде тайных магических знаков углы. В караване пришлых белых людей паника в мякоть вползла черепов. Шли они сквозь удушливость дней и сквозь коварство рыхлых снегов. Мечутся мысли, и туда, и сюда пьет
Реторигнен, надежды чай, а в небе Тибета сомнений слюда отразила битвы тропу. Невзначай, что там таит черепов караван, космос раскроет в близких потерях. Мы проиграли, Реторигнер сказал, то бишь мистер товарищ Рерих. Сзади зловещие тени Кремля, впереди последние сны заблуждений, мистика, точно гигантская тля под микроскопом масонских брожений. Мы проиграли, кончено. В глушь жгучей страны со змеиным оскалом хватит, объелись мистических груш у стен Тибета с магическим калом. Мечутся мысли, где битвы тропа, чахлой травой заросли забвенья. В небе востока звезд черепа, космос на нить нанизал мгновенья. В сотах отстойников мрачных богов желтые люди живут, как букашки, заперт духовный Тибет на засов, но продает тайных знаков медяшки. Спят в гималайских рыхлых снегах святой Шамбалы, духовицы и маги, а Розенкрейцера Рериха прах перерождается в шелест бумаги. Из другой оперы «Казаки-разбойники». Сыграем, что ли, в «Казаки-разбойники»? Прокрутим, что ли, давнее кино? Дружки тех лет уже давно покойники, но ветер детства распахнул окно, и память первых дней после блокадных цветет дровами в пасмурных дворах, скороговорками понятий непонятных, родительский вползает тайно страх. А я с дружками в казаки-разбойники средь дров играю, бравый атаман в моих командах ленинградской хроники, послевоенный сталинский туман. И голубь голубок не символ мира, а просто птица, птица за окном. Вот девочка по имени Эльвира. Но мы в игру девчонок не берем. В далеком детстве, пережив ненастья, что называли взрослые войной, я понял атаманский комплекс власти и, подрастая, вытравил виной. Я виноват, что в детстве для Близира был главным заводилой казаков, что девочка по имени Эльвира отвергла атаманову любовь. Дружки тех лет уже давно покойники, а я, прокручивая в памяти игру, пишу стихи, но подметают дворники, бессмертники событий на ветру. Печенье. Господь сокрушает кедры голосом мощным своим, а щепки уносят ветры, уносят к мирам иным. Стынут две горки печенья, слышится чей-то вздох, до высшей точки значения не дотянуться. Ох, печально лицо судьбины второй европейской войны, еврейских местечек руины ветром вражды сметены. На чем же зиждется, Господи, космический код кабалы, если земля наша в проседи энергетической мглы, из массы кедровых щепок проросла дурная трава, трактуя и так, и эдак блистательных строк слова. Трава эта слишком рьяна, святого писания суть пытается в плоскость экрана компьютера запихнуть. Стынут две горки печенья, отражаясь на капле смолы. Господи, мудрость ученья, медом правей кабалы,
Господи, видишь сияние, где твой любимый народ ношу Святого Писания тысячелетия несет от горки печенья Кихелых до горки печенья Земелых. Господи, слышишь ли крики их? Господи, ищешь ли семьи их? Голосом рушишь ли кедры? Разыскиваешь ли их? Прах последних путей километров заканчивается в печах. И последнее стихотворение был такой поэт Кнут, Довид Кнут, жил, родом он из Бессарабии был, значит, он был любимым поэтом Ивана Бунина, жил в эмиграции в Париже, значит, писал стихи по-русски. И вот, значит, меня когда-то поразило несколько его строчек. Стихотворение называется «Кнут сказал», и я их взял в эпиграф. «Я не умру, и разве может быть, без, чтоб без меня в ликующем пространстве земля чертила огненную нить бессмысленного, радостного странствия? Мир прошедший, несомненно, ближе, чем мирок сегодняшних паскуд. Жил когда-то в городе Париже абсолютный гений Довид Кнут. Русских слов певучая основа от библейских черпала кровей. Парень родом был из Кишинева, бессарабский, стало быть, еврей. Жил, как все, изгнанником мгновенья, нес поэзии тысячелетний груз. Отражались предпогромные видения в поцелуйной мудрости мизус. Время зябко куталось в кануны, где из темных мюнхенских углов выползали новоявленные гуны апокалиптических годов. В день, когда по городу Парижу растекалась оккупантов слизь, Кнут сказал: «О, как я ненавижу эту неестественную жизнь! Солью в пустоте непостижимой растворился животворный свет. Гуны шли за легкою наживой самоизолирующих лет. Мир прошедший в зеркале Голгофы отражает тени жутких дней, шестимиллионной катастрофы самых богоизбранных людей. Зернами отмщения люди эти в новых поколениях прорастут, ибо творчеством своих тысячелетий трансформировался Довид Кнут, ибо все еще трагические дали памятью пульсируют в сердцах тех, кого извечно распинали недочеловеки на крестах. Но взглянув в тяжелый том Талмуда, сквозь тысячелетний слой невзгод, Кнут сказал: «Я не умру, покуда будет жить израильский народ». Спасибо. Вы молодому поколению, мы с вами присутствуем очень важный момент истории. Михаил Юб, один из знаменитых поэтов мира, перед сегодня выступает перед будущим нашего мира, который, вот я, например, недавно во дворце Дюка в Италии была выставка одного из моих приятелей, одного из величайших живописцев современности, Мауро Капитани. Он профессор Итальянской академии искусств. И он, и была его онтологическая выставка, одновременно с моей онтологической выставкой. И он сказал, начал свою выставку с того, что он показал маленький рисунок. Там было 1000 человек. Он показал, слушайте, дети, слушайте. Он показал маленький рисунок всем и сказал: «Это я рисовал в
возрасте 9 лет. И я показал этот рисунок впервые, знаете кому? Все спросили, кому? Пикассо. И он сказал, у вас мальчик, у тебя мальчик есть талант, продолжай рисовать. И он этот рисунок хранит всю свою жизнь. И сейчас ему 60 с чем-то, 8 лет, и на своей онтологической выставке он показывает всем этот рисунок. Так и вы, дети, когда вам будет 68 лет, будете рассказывать, что я участвовал в презентации поэзии и слушала лично поэзию Михаила Юпа. Запомните этот момент. Спасибо вам, Мишенька. Ну что дальше? Когда просил не рисунок, который я тебе поставил в рамку. Rosa Blanca, el Gurio como el enero, para el amigo sincero que me da su mano franca y para el proeme que me arranca, el corazón con que vivo, cardos ni ortigas cultiva, cultivo una rosa blanca. Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura c'è la dritta era via smarrita. A quanto dir, quella era erxo cosa dura, questa selva selvaggia, è aspra, è forte, che il mio pensiero rinnova la paura. Данте Алигьери. Сегодня тему в своем творчестве Серебряного века. Дети, давайте из Серебряного века что-нибудь. Из Серебряного века вот она может... Данюшка, давай, мамка. Данюшка. Маленький кусочек. Давай, как кони медленно ступают. Ну давай, иди ко мне. А я тебе помогу. Да нет, да не сейчас. Давай, маменька, давай. Данюша. Пока ты вспоминаешь, я что-нибудь расскажу тебе. Давай, хватит. И старый английский поэт, он словам скажется, боюсь, что это так. Но как же вы позволили? Ах, он такой чудак. Он думал, что уснула я, и все во сне стерплю. Или думал, что я думала, что думал он, я сплю. Данечка, а ты хочешь? Данечка, я тебя спасаю. А смотри, хочешь смотреть? Да, смотри, ты хочешь? Нет? Следующий раз. Да не можно я вместо тебя? Ты разрешаешь? Да. Мы в аллее лимонных проходили и спустились около воды. Золотые листья опадали в тихие и синие пруды. Сейчас пойду сюда. Всем. Даниэла, подскажи. Сейчас, одну секундочку. Всем мечтанье и... Нет, всем ты мечты и ласки посвящала мне она свои. Все, что может девушка придумать, а еще неведомой любви. А я думаю, нет, любовь не это, как пожар в лесу, любовь в судьбе, потому что даже без ответа я отныне посвящен тебе. Ага, я могу как я просто. И этот фильм типа через 2-3 дня. Надо обязательно, чтобы кто-то. Остановите, пожалуйста. Даниэла. Папа, смотрите. Конечно. Разница декадента. Хорошо. Да, замечательно. Да, очень артистично. One, two, three. Сейчас, пожалуйста.